Почему морская свинка чихает? Существует по крайней мере две причины, почему морская свинка чихает. Первая вызвана аллергической реакцией, а вторая является следствием простуды. Об этих двух состояниях здоровья животного, а также методах решения проблемы и пойдет речь далее. Чихание как аллергия у многих животных, свинки в этом ряду далеко не исключение, аллергическая реакция может проявляться рефлекторным чиханием. Таким образом организм пытается избавиться от аллергена, попавшего в носовую полость. Как правило, у домашних грызунов причина респираторного аллергического чиха банальна и не требует серьезного разбирательства. Сюда можно отнести реакцию на новый, ранее неиспользуемый наполнитель, сено, кстати, в случае с этим продуктом в качестве аллергена будет выступать не только пыль, которая может присутствовать в любом корме, а в некачественном и подавно, но и сорная трава. Корма промышленного производства, правда в этом случае, помимо чиха, может быть и другие признаки аллергии, сыпь на кожных покровах, зуд, покраснение слизистых оболочек и многое другое. При появлении чиха у морской свинки обязательно проводят внешний осмотр животного, чтобы оценить общее состояние питомца. Как правило, при аллергии на пыль и другие вещества дополнительно будут наблюдаться слезотечение, небольшой зуд в области рта и носа, видны следы расчесов. Обязательно обращают внимание на характер истечений, при неинфекционном начале они светлые, прозрачные, жидкие и без неприятного запаха. Способы лечения аллергии и профилактика. Закономерно возникает вопрос, что делать, если морская свинка чихает. В случае аллергии вопрос решается довольно быстро и просто. 1. В первую очередь выясняют источник аллергена и исключают контакт животного с ним. Для этого анализируют все те изменения, которые могли произойти за последнюю неделю или 10 дней, менялась ли подстилка. Может быть, вводился готовый корм неизвестной фирмы, который ранее не использовался в рационе грызуна, приобретена новая упаковка сена. Обращают внимание на любые мелочи, вплоть до смены старой игрушки на новую, ведь даже составляющие материала, из которого она изготовлена, могут стать причиной аллергии, следовательно, и чихания. 2. Проводят необходимые лечебные мероприятия. Хотя в некоторых случаях достаточно будет просто исключить действие аллергена, чтобы состояние питомца стабилизировалось и пришло в норму, но иногда приходится прибегать к применению антигистаминных препаратов. Для этих целей подойдет любая детская суспензия против аллергии. При этом дозу необходимо высчитать, исходя из веса грызуна. Периодичность дачи препарата 1 раз в сутки, 3 или 4 дня. Для предотвращения аллергической реакции всегда обращают внимание на качество кормов и подстилки, которая приобретается. Не забывают вести статистику по видам и фирмам-производителям товаров, от которых случались казусы, чтобы впредь избежать неприятных симптомов. Простуда – это патологическое состояние, не является болезнью как таковой, а, скорее, будет ответной реакцией на переохлаждение. Заболевание проявляется не только чихом, но и незначительным повышением температуры тела, норма для свинок 37,5–39,5 градусов с плохим аппетитом, ухудшением настроения, взъерошенностью шерстного покрова, покраснением глаз, слезотечением, тяжелым или учащенным дыханием, нос забит густым содержимым, из-за чего свинка хрюкает или сопит в некоторых случаях. Из носовых отверстий выделяется густая слизь зеленого или коричневатого цвета. Если вовремя не оценить состояние здоровья питомца и пустить все на самотек, то простуда в большинстве случаев перейдет в бронхит. Или, что еще хуже, в воспаление легких. Поэтому при первых симптомах или подозрении на переохлаждение свинку необходимо лечить. Терапия. В первую очередь необходимо очистить носовые проходы от содержимого. Для этого нос промывают физиологическим раствором или хлоркисидином, буквально по капельке в каждый проход. После чего носовое зеркальце вытирают салфеткой и следом закапывают деринат. Обычно после него животное сильно чихает, что является нормой. Закапывать лучше вдвоем, один держит поросенка за корпус, а второй человек запрокидывает голову питомца назад и аккуратно с помощью шприца без иголки вводит лекарство в каждую ноздрю по одной капле в каждую. Для поднятия иммунитета в воду добавляют аскорбиновую кислоту. Кстати, она вообще должна присутствовать в рационе животного ежедневно. Во время болезни доза составляет 1,5–2 мл, 5% раствора витамина С на взрослую хрюшку 1 раз в сутки.
Вместо воды можно давать отвары ромашки, грудной сбор и другие противовоспалительные травки. При наличии хрипов в грудной клетке назначают антибактериальные препараты. Для этих целей опять-таки подойдут детские противопростудные лекарственные средства, например, бисептол. Можно приобрести, байтрил продается в ветеринарной аптеке. С назначением антибиотиков надо быть осторожным, так как некоторые смертельно опасны для морских свинок. Поэтому лучше предоставить выбор препарата ветеринарному врачу. Любой антибиотик вызывает дисбактериоз, чтобы его избежать, обязательно дают бифидобактерии. В качестве отхаркивающего рекомендовано использовать детский бромгексин, 1 капля в сутки через рот. Не стоит заниматься самолечением и при подозрении на серьезное заболевание, а еще лучше в любом случае нарушение самочувствия питомца. Обращаются за помощью к квалифицированному специалисту, который сможет поставить диагноз и назначить адекватное лечение. Профилактика. Для предупреждения простудных заболеваний важно соблюдать нормы и правила содержания. Во-первых, избегают сквозняков. Клетку устанавливают вдали от окон, входных дверей, в теплом и сухом помещении. Во-вторых, температура в комнате должны быть не ниже 18 градусов. В-третьих, обращают внимание на подстилку, она не должна быть мокрой, запревшей или сырой. Опытные заводчики рекомендуют дно клетки, где содержатся морские свинки, обустраивать по типу трехъярусного сэндвича, тонкий слой наполнителя, гранулы средней фракции, древесные опилки, толстый слой сена. Как можно чаще проверяют углы, где чаще всего испражняются малыши, и место под кормушкой и поилкой. Если там наблюдается влага, то подстилку лучше заменить на новую. Во всяком случае смену проводят не реже раза в неделю. Не стоит гулять с питомцем в холодное время года, а уже если в силу обстоятельств приходится путешествовать, то животному создают максимально комфортные и теплые условия. Чихание – признак, заставляющий обратить пристальное внимание на здоровье морской свинки. Никогда не стоит халатно относиться к этому симптому и обязательно нужно выяснить его причину, после чего заняться лечением. Похожие темы, комментарии и обсуждения.